Салем, Казахстан. Сегодня у нас была дискуссия с Виктором Вячеславовичем Храпуновым, бывшим акимом города Алматы. Он был мэром в южной столице 7 лет. Был до этого министром энергетики, потом он был министром по чрезвычайным ситуациям. И был изгнан потом из власти по каким-то своим разборкам между Храпуновым и Назарбаевым. Что-то там произошло. Сейчас тема не об этом. Сегодня тема нашей дискуссии с Храпуновым была его заявление о том, что акиматы в Казахстане при Назарбаеве не имеют никакого отношения к выборам и, соответственно, не имеют никакого отношения к фальсификациям на выборах. Но такое резонансное заявление не могло меня оставить равнодушным. Я с 1994 года участвовал во всех выборах, которые были в Казахстане. Выборы маслихатовские, выборы в регионах, выборы в Алмате, выборы в Павлодаре, в Атырау. В принципе, в Астане, по всей стране я участвовал во всех выборах либо как самый молодой кандидат в депутаты областного маслихата, как самый молодой кандидат в депутаты на парламентских выборах, это в 1994-1995 годах. Ну и позже я был и кандидатом в депутаты, и координатором, и руководителем избирательных штабов, и как активистом, и как расклейщиком, и как наблюдателем. В принципе, опыт богатый, и вот это заявление Храпунова меня просто, не то что взбесило, но эмоционально, конечно, у меня была четкая реакция. Храпунов занимает сегодня позицию, что выборы – это полностью прерогатива Центральной избирательной комиссии и нижестоящих избирательной комиссии на уровне области, города, района, округа, участка. И к этому никакого отношения не имеет акимат. Я бы хотел, чтобы это перешла такая дискуссия и на видеоволну, и я выскажу свою позицию. Это вранье. Я понимаю его позицию, потому что ему нужно эту грязь смыть с себя, потому что он 7 лет руководил Алматой, и 7 лет, которые были на его совести, и выборы, которые происходили в этот период, были сфальсифицированы в том числе и при его прямом участии. Но тут он еще говорит дальше, что это полностью к этому не имеет отношения и акимы Семипалатинского региона, и Атырауского, и Карагандинского, и так далее, и так далее. То есть в этом ключе меня очень сильно это волнует. Но давайте просто элементарно логически подойдем к этому вопросу. Где у нас в основном проходят участки? Это в школах и больницах. И как заведено у нас, в школах членами избирательной комиссии являются учителя, членами избирательной комиссии в больницах являются врачи. Кто ими руководит? Это, во-первых, государственные учреждения, которые управляются горздравом, облздравом, районо, гарано, облано и так далее. То есть в этом отношении все эти избирательные комиссии, они полностью ручные. Председатели этих участковых комиссий, как правило, являются директора школ, либо главные врачи больниц. Отрицать этот факт, наверное, не может только лишь совсем уж наивный, каким сегодня в дискуссии показали себя приверженцами позиции Храпуновой и Аслан Курманбаев, и Лидия Эскмер и так далее. Вот в наивность я полностью не верю, это просто либо ханжество, либо двухсмысленная такая позиция и так далее. Точно так же Айнур Курманов сегодня полностью стер эту дискуссию, чтобы убрать какие-либо вот эти реплики Храпунова. Пусть это останется на совести Айнур Курманова, который почему-то забанил меня. И, кстати, это показывает уровень плюрализма и демократии в дискуссиях, где на этой ветке, на редкости, кстати, нужно отдать должное, не было никакого срача, не было никакой мата, ругани, там, грязных каких-то словечек.
В этом смысле разговор был чисто принципиальным, и убирать многочисленную такую горячую дискуссию не было никакой необходимости, только лишь один ответ напрашивается, что нужно было Айнуру Курманову срочно убрать Ляпы Харпунова. Повторюсь, значит, получается, Горано, районо полностью, облздравы, горздравы полностью управляет процессами по выборам на участках, которые касаются школ и больниц. Все они полностью, соответственно, управляются акимами районов, городов, областей. И в этом смысле акимат Алматы – это что, исключение? Или у нас фальсификации были везде, а акимат Алматы был ни при чем? Или у нас фальсификации в Алмате не было? То есть вот такая наглая ложь, она, конечно же, не может быть сброшена только лишь потому, что это таким сейчас ушел из власти, это таким сейчас бывший, и он сейчас живет в Швейцарии. Это все не аргументы. Потом нужно еще не забывать такой факт, что акиматы управляют отделами внутренней политики. Сейчас их нарастили до уровня управления, они сейчас разрослись у нас до уровня управления, департаментов внутренней политики. И в этом отношении нужно помнить еще тот факт знаменательный, что мало того, что вот эти чиновники Горздрава, Горано или городской отдел внутренней политики ходят по всем участковым комиссиям, ну и тем более районным, областным, контролируют, зондируют, давят, продавливают, торопят, поправляют, корректируют в наглую цифры, заставляют переписывать протокола и так далее. Надо же еще помнить самый важный факт, что сами участковые комиссии и вообще любая участковая комиссия территориальная, областная, городская, районная, участковая, окружная, они все формируются акиматами и потом преподносятся на голосование маслихату. Маслихат, как положено у нас, под козырек берет и, соответственно, через послушные акиматам маслихаты, послушные марионетки депутаты или депутатки, или жипутаты, как у нас Мухтар Шаханов говорит, жипутаты. Они все послушно голосуют и формируют вот такие зависимые списки членов избирательной комиссии. Так что говорить о том, что акиматы не имеют никакого отношения ни к составу этих избирательных комиссий, ни к манипуляции ими через директоров школ, через главных врачей больницы и вообще через других. Там же куча государственных учреждений, которые, в принципе, заходят в эти все избирательные комиссии. Куча избирательных участков находится на территории других государственных учреждений. Воинские части, в конце концов, тоже и так далее. То есть, в принципе, не мытьем так катанем, акиматы, как правило, на 80-90% определяют судьбу фальсификации голосования на своих избирательных округах. То есть в этом отношении я просто хотел коротко высказать свою позицию и хотел бы, чтобы вот эта дискуссия тоже поднялась, и она не умаляет нашей борьбы, работы по противодействию поправкам 26 статью Конституции. Этот вопрос я считаю тоже принципиальным, хотя гораздо меньшего накала, меньшего уровня, потому что именно вот такие дискуссии, они потом должны не позволить при новой власти прийти в рунам из старой власти к власти снова. С другой стороны, надо понимать, что вот такие дискуссии, они позволяют глубже анализировать ситуацию для понимания того, где, какими путями идут махинации и фальсификации на выборах. Я уже говорил, что таких путей несколько. Единственным документом фальсификации на выборах вообще само по себе является списки избирателей, на которых избиратели при получении избирательного бюллетеня ставят свою подпись. Конкретно напротив своей квартиры, напротив своей фамилии, берут бюллетени и идут потом в камеру, в кабинку для тайного голосования, а потом выходят и бросают ее в урну. И вот этот список
с подписями избирателей за получение бюллетеней является единственным документом, который и может сказать честно, трезво, правдиво. Единственный документ, который говорит об истинной явке прихода народа на выборы. Когда я был на последних президентских выборах в 2015 году, 26, по-моему, апреля, в 20 часов я пришел, и я смотрел, наблюдал именно конкретно за этим документом. И когда я пролистал эти листки по всем домам, я видел, что на самом деле на 20:00, а выборы заканчиваются в 20 часов 00 минут, на выборы пришли от силы 15%. И это было на избирательном участке, который в Аузовском районе проходит, находится в юридическом государственном колледже по адресу на перекрестке Жубанова и Матызалка. Получается, западнее Матызалка. Юридический колледж, по-моему, для МВД. Так это было вообще изначально в советское время. И вот там я был, я это видел. И многие ребята, которые были в разных городах, в Караганде, в Астане, и смотрели по вот этим ситуациям, они тоже могут подтвердить, что на самом деле вот эти документы являются подтверждающими. Так вот, Центральная избирательная комиссия с Назарбаевым, они вынесли такое НПА, нормативно-правовой акт, согласно которому вот эти единственный документ, единственная улика, она уничтожается в течение 3 месяцев после выборов, после каждых выборов. И их уничтожать нет никакого смысла, потому что если говорить о том, что якобы они занимают много места в архиве, это вранье. Это маленькая стопочка с каждого участка. Если все их собрать даже со всей страны, они уместятся там, в 5-6 ящиков. Для архивов, для архивных фондов нашей страны, которые занимают там целые сотни гектаров, это, конечно же, капля в море. Значит, их уничтожают как улику, которую уничтожает преступник, чтобы не оставить никаких следов своего преступления. Значит, если они не будут уничтожены, если они будут храниться вечно или хотя бы 20-30 лет, и их всегда может поднять любая новая власть и поднять в судебном порядке, и потом, скажем так, пришить всех виновных лиц, всех виновных членов избирательной комиссии и повышестоящих до Центральной избирательной комиссии президента, то тогда мы будем всегда надеяться на то, что они будут наказаны. Второй путь. Должна быть видеокамера над каждой урной. Кабина для тайного голосования, она остается тайной. А вот урна, куда чаще всего фальсификаторы сбрасывают бюллетень не за одного человека, а сразу там за 10, за 50, вот видеокамера должна быть над урной. Если переносная урна, то момент каждого голосования тоже должен сопровождаться видеокамерой и так далее. Подсчет голосования тоже при опрокидывании урны на стол всех бюллетеней, и подсчет тоже должен вестись видеокамерой прямо над каждым счетчиком, над каждым членом избирательной комиссии. Члены избирательных штабов от кандидатов в депутатов, от кандидатов в партии, от наблюдателей международных, от национальных и так далее, от наблюдательных организаций, они все должны иметь доступ с видеокамерами, ходить по всей зоне избирательного участка, исключая только кабину голосования, и то только в тот момент, когда там находится избиратель. Все остальное время там везде может быть гулять наблюдатель с видеокамерой и так далее. Вот все вот эти моменты нужно все предусмотреть в законодательстве. И еще такие немаловажные детали о том, что когда партия, допустим, УСДП, любая другая оппозиционная партия идет на выборы и хочет заявить о своем участии в выборах, я тут согласен с Айдосом Садыковым, который говорит о том, что в выборах стоит участвовать только лишь как минимум при одном немаловажном условии, которое касается того, чтобы у этой партии были наблюдатели на каждом избирательном участке. Если нет наблюдателей на половине участков, то участвовать в таких выборах нет никакой необходимости и, как сказать,
все партии должны давать своих кандидатов по одному человеку, и не должно быть такого, что вот как на последних выборах я столкнулся, когда часть депутатов были от оппозиционных вроде партий, но сами члены избирательной комиссии, которые представляли данные партии, в том числе УСДП, там, Коммунистическую партию, они слабо понимали вообще, кто у них, могут тупо вставлять от этих партий своих же людей подставных, и партии позволяют это делать. То есть там должны быть настоящие члены партии, самые убежденные, самые такие мощные интеллектуальном и волевом отношении члены партии, которые не дадут внутри участковой комиссии делать фальсификации. Следующий момент. В законодательстве есть такая дыра большая, которая позволяет, допустим, 7 членов избирательной комиссии есть, один член не из школы, а вот из этой школы 6 членов из 7 являются учителями этой школы. И председатель комиссии, там еще директор школы является председателем этой комиссии. Все это, конечно же, позволяет фальсифицировать. Надо сделать так, чтобы все 7 человек были из разных организаций и все из разных отраслей, чтобы не было это там, все 7 человек учителя, только из разных школ. Пусть это будет разные отрасли. То есть один учитель, другой врач, третий там бизнесмен, четвертый там не знаю, там, с какой-то там с завода какого-то и так далее, рабочий. То есть вот все вот эти механизмы, причем на каждом уровне, по каждой избирательной комиссии, включая избирательную комиссию, центральную, вот эти механизмы позволят сделать нам гарантии честных выборов. И еще один момент, очень интересный, это то, что раз власть находится у правящей партии, допустим, сегодня это Нур-Отан, то, соответственно, чтобы был баланс какой-то, был асимметричный ответ, нужно сделать так, чтобы в избирательных комиссиях больше половины, больше 50%, как минимум 51% голосов и членов этой избирательной комиссии, всех, от Центральной избирательной комиссии, областной, районной, городской до участковой избирательной комиссии, минимум 51% членов составляли представители оппозиционных партий, оппозиционных движений, включая, соответственно, и председателей всех избирательных комиссий. Вот вы представляете, да, какая может быть фальсификация от правящей партии, если председатель всех избирательных комиссий является оппозиционером. Секретарем избирательной комиссии, соответственно, может быть представитель правящей партии, и тогда ни одна из сторон, ни оппозиция, ни правящая партия не дают друг другу возможности сфальсифицировать выборы. Вот такие простые механизмы, они позволят нам сделать так, чтобы назарбаевские вот эти ухищрения, они не позволят сделать выборы грязными. И нужно использовать, конечно же, новейшие пути. Вот в Кыргызстане сделали голосование по отпечаткам пальцев и так далее. Электронное голосование. С учетом новой технологии, с учетом вот такой системы противовесов, сдержки противовесов в каждой избирательной комиссии, оно, конечно же, позволит нам получать быстрые результаты выборов, которые не дают возможности лицам, организациям, которые хотят сфальсифицировать выборы, чтобы не было какой-либо у них возможности даже по времени, чтобы в 20 часов закончились выборы, и уже к 9 часам по всей стране были оглашены результаты по всем участкам, по всем избирательным участкам. А по конкретным участкам, для наблюдателей, для кандидатов, которые находятся непосредственно на избирательных участках, чтобы результаты были ясны уже в течение 15 минут, в течение получаса и так далее. Вот тогда мы добьемся действительно прозрачных выборов, самых прозрачных во всем мире. Это будут самые чистые выборы, благодаря которым мы сможем на этих выборах действительно выбирать как народ ту власть, которая представляет нас, которая представляет народ. И еще один момент очень интересный. Меня очень сильно волнует постназарбаевский период, когда олигархи, богатые бизнесмены будут стараться манипулировать общественным мнением через скупку за деньги, за свои деньги, медиаресурсы, газеты, СМИ, сайты, будут использовать свои деньги, вбрасывая их на избирательные кампании и создавая диссонанс, дисбаланс между бюджетом избирательной кампании, допустим, за
какого-то Утимуратова или там внука Назарбаева, а с другой стороны, допустим, рабочая партия или профсоюз, у которого нет денег. Нужно сделать, необходимо в бюджетах, в законодательстве сделать так, чтобы бюджеты кандидатов, независимо кандидатов личности или кандидатов партий, они были одинаковые. На период выборов, вот на этот короткий период, там 3-4 месяца избирательной комиссии, бюджеты должны быть одинаковые. Как? Это несколько путей к этому есть, мы можем об этом уже детально обсуждать, но в принципе те частные пожертвования, которые идут, они потом должны часть переходить к оппонентам, чтобы уравнять бюджеты разных сторон. Я благодарен вам за внимание, за то, что многие из вас выслушали меня до конца. Я вот в таком ключе хотел ответить Виктору Вячеславовичу Крапунову, что все-таки негоже отгораживать свою ответственность за фальсификации от себя. Негоже говорить, что акиматы не имеют никакого отношения к вранью, к этим лжевыборам и так далее. Я даже вспоминаю тот факт, что аким города Аркылыка, я не буду говорить, какой именно, у себя в кабинете акима города Аркылыка мне прямо сказал: я выбрал Назарбаева. И на его такое шокирующее заявление, на мой переспрос, он подчеркнул: именно я дополнительными бюллетенями из своего сейфа и определял его победу на выборах, а не избиратели. Так что вот в таком ключе у нас проходит фальсификация на выборах. Спасибо вам. Жақсы жігіттер.